Добрый день! Сегодня мы обсудим с вами организацию инфекционной безопасности на первичном звене оказания медицинской помощи. Ну и вначале, для того, чтобы актуализировать эту проблему, прошу обратить внимание на первый слайд, где в принципе отображена вся ситуация инфекционного контроля в постсоветских странах. Вот обратите внимание, когда большое количество медицинских специалистов заходит в палату, и, как вы видите, вот эта вот женщина, которая стоит на переднем плане, она, видимо, у них главная или старшая, то ли она заведующая отделением, то ли она доцент, и она своим внешним видом показывает, во-первых, как неправильно одевать медицинскую маску, да, и все остальные молодые сотрудники, они также повторяют, кто без маски, кто неправильно делал и так далее. Также обратите внимание на типичную картину, когда лампу ультрафиолетовую ставят над дверью, ставят также инструкцию по эксплуатации, которую никогда в жизни никто не читает. Ну и самое главное, что обратите внимание на маленького мальчика, который боится всю эту кампанию. По большому счету мы назвали эту фотографию, это формирование пожизненной фобии у маленького мальчика перед людьми в белых халатах и в намордниках. Об этом мы сегодня поговорим с вами, что такое инфекционный контроль, что такое инфекционная безопасность и какой алгоритм действий для того, чтобы мы действительно получали все наши медицинские манипуляции или услуги, которые мы предоставляем, они были в первую очередь безопасны для наших пациентов, а также безопасны непосредственно для медицинского персонала. Вензел сказал, что программы инфекционного контроля эффективно работают только в том случае, если их понимает весь персонал. И я хочу обратить ваше внимание, почему мероприятия инфекционного контроля или инфекционной безопасности в нашей стране на сегодняшний день не актуальны, можно так сказать. Да? Все исходит из юридической базы. Обратите внимание, вы знаете, что на сегодняшний день на территории Украины у нас действует международная классификация болезней номер 10, и все связано с тем, что неправильный был перевод изначально с английского языка на украинский. Есть такая позиция, как Y95, которая называется «Nosocomial Condition», и она переведена на украинский язык как стан госпитализму. Таким образом, юридически даже поставить в нашей стране диагноз внутрибольничное инфицирование невозможно. Чего же не хватает? Основные противодействия для того, чтобы у нас проблему инфекционной безопасности все-таки приняли на национальном уровне в государстве. Ну, их на самом деле немного. Да? Это первое, это отрицание проблемы. На сегодняшний день есть такая фраза, которая используется во всем мире: no data, no problem. Нету данных, нету проблемы. У нас не ведется учет данных внутрибольничного инфицирования. Поэтому на сегодняшний день у нас идет полное отрицание на законодательном уровне, как на национальном, на региональном или на местном уровне проблематики существования внутрибольничного инфицирования. Лидерство. Да, действительно, на сегодняшний день, когда мы видим, по примеру развитых стран, когда на инфекционную безопасность, на вопросы антибиотикорезистентности обращают внимание лидеры государств. В нашей же стране, к сожалению, на эту проблематику пока никто не обращает внимания, и нету вопросов инфекционного контроля или инфекционной безопасности в приоритете. Ресурсов. Ни для кого не секрет, что на тематику инфекционной безопасности, опять же, в нашем государстве, точнее, инфекционная безопасность у нас финансируется по остаточному принципу. Сначала мы максимальное количество ресурсов тратим на диагностику, мы тратим на препараты, а о инфекционной безопасности мы вспоминаем только в том случае, когда в лечебные учреждения, раньше приходили сотрудники санэпидслужбы, на сегодняшний день, когда приходят сотрудники или Держпродспоживслужбы, или сотрудники лабораторных центров. Также особое внимание нужно обращать внимание на отсутствие конкуренции. Почему отсутствие конкуренции? Потому что так как нету, скажем так, рынка, да, у нас нету достаточного количества сотрудников, которые могут быть специалистами в вопросах госпитальной эпидемиологии или вопросах инфекционного контроля. И отсутствие конкуренции, оно приводит к тому, что у нас низкое качество и отсутствие практически результата этих всех мероприятий. А я хочу обратить ваше внимание на то, что
во всем мире существует четкий определенный алгоритм действий для того, чтобы ты получил лицензию на медицинскую практику или для того, чтобы лечебное учреждение прошло аккредитацию и получило или доказало о том, что оно может дальше оказывать медицинские услуги или хочет повысить свой уровень аккредитации. Для этого в обязательном порядке любое лечебное учреждение должно проходить независимый аудит по инфекционной безопасности. До тех пор, пока оно не пройдет независимый аудит по инфекционной безопасности, не переходит к следующему этапу, а это именно, скажем так, налаживание процесса по диагностике, лечению. Вот пока мы эти три компонента не пройдем, во всем развитом мире лицензию на медицинскую практику не получают. В нашей же стране, к сожалению, до сих пор сначала получает лицензию на медицинскую практику без будь каких-либо аудитов, да, а потом уже вспоминают, безопасно там оказывать медицинскую помощь или небезопасно, тем более у нас нет никакой ответственности за внутрибольничное инфицирование наших пациентов. Я хочу обратить внимание, что инфекционный контроль невозможно внедрить на 15 или на 90%. Он или есть, или его нет. Да? Нужно, к сожалению, констатировать то, что на сегодняшний день мероприятия инфекционного контроля не внедрены ни в одном государственном учреждении Украины. Почему государственном учреждении? Потому что есть ряд уже на сегодняшний день частных лечебных учреждений, где именно на инфекционную безопасность в нашей стране оказывают большое внимание. Когда мы начали разбираться, а как же минимизировать вообще уровень внутрибольничного инфицирования, мы изучили опыт ряда европейских стран, а конкретно Франции, Нидерландов, Великобритании, Хорватии и Польши. И потом пришли к единому мнению, для того, чтобы минимизировать уровень внутрибольничного инфицирования, нужно сократить пребывание пациента на этапе стационарного лечения. Другими словами, чем меньше пациент находится на стационарном лечении, тем меньше у него риск приобрести внутрибольничное инфицирование. Вот сразу можно вспомнить, когда в лечебное учреждение приходят пациенты, да, и за ним начинают гоняться или санитарочки, или медсестры, и говорит: вы не одели бахилы, срочно оденьте бахилы, вы к нам заносите всякую заразу. Нужно акцентировать внимание на том, что внутрибольничные инфекции на улице их нету попросту, потому что, во-первых, там есть солнце, а солнце это природный ультрафиолет, который достаточно за короткий период времени убивает практически всю патогенную флору, поэтому с улицы занести в лечебное учреждение какие-либо патогены невозможно. Да, у человека могут быть патогены, но именно занести со внешней среды невозможно. И нужно все-таки говорить о том, что амбулаторное лечение – это тот на сегодняшний день выход для нашей страны, чтобы максимальное количество услуг именно медицинских оказывалось именно на амбулаторном этапе и не допускать, чтобы или минимизировать оказание медицинских услуг на стационарном этапе. В 2018 году вышли новые рекомендации Всемирной организации здравоохранения по поводу внедрения эффективных мероприятий инфекционного контроля. И вот эти вот простые 5 вопросов: что, почему, где, кто и как, необходимо отвечать очень честно для того, чтобы принять решение по поводу внедрения мероприятий инфекционной безопасности в любом лечебном учреждении. Почему эти 5 вопросов? Эти 5 вопросов пришли в сферу здравоохранения и конкретно в инфекционную безопасность с критического мышления. Потому что для того, чтобы принять правильное решение, мы должны по каждому пункту буквально вырисовать, ответить на все вопросы, есть ли у нас вообще средства для того, чтобы обеспечить эту инфекционную безопасность. Мы вам советуем сразу, если вы не ответили на эти 5 вопросов, если вы честно не прописали конкретные действия и не нашли финансирование под каждый вопрос, не стоит начинать внедрять или тратить средства, которые не приведут к ожидаемому успеху. Давайте с вами разберем, в чем же отличается так называемый
называемый сан-гик-режим или сан-эпид-режим, который нам привычен уже и на сегодняшний день мы часто его используем, чем он отличается от инфекционного контроля? Сан-гик-режим, он больше направлен на само помещение, на само здание. И основные моменты, которые мы используем при санитарно-гигиеническом режиме, это все-таки закупка и использование химических дезинфектантов. Да? И вот, например, вы знаете, что в каждом лечебном учреждении в постсоветских странах почему-то принято каждую влажную уборку, при каждой влажной уборке применять химические дезинфектанты. Но никто не задумывался, а эффективно ли это? И насколько это безопасно для пациентов и для персонала, который работает в лечебных учреждениях. Почему это так? Потому что когда мы используем химию, не нужно забывать, что потом любое химическое средство имеет определенную летучесть, и мы потом этим всем дышим. И, к сожалению, использование химических дезинфектантов зачастую влияет потом на здоровье тех людей, которые находятся в этих помещениях. Я не призываю вас полностью не использовать химические средства, просто в любом случае мероприятие инфекционного контроля начинается с оценки рисков. И именно те оценки рисков, которые нужно оценивать при применении химических дезинфектантов, нужно оценить сначала, где мы чаще всего касаемся руками каких поверхностей. Это рабочий стол, это выключатели, это краники на умывальниках, это сливные кнопки унитазов, это поручни на лестницах. Эти поверхности нужно обрабатывать химическими дезинфектантами, но полностью при влажной уборке, при мытье полов или стен использование химических дезинфектантов неэффективно. Следующий вопрос – это вопросы дезинфекции и стерилизации медицинского оборудования или расходных материалов. Нужно обратить внимание, что до тех пор, пока в нашей стране, скажем так, сухожаровые шкафы будут заменяться качественной стерилизацией, ни о каком стерильном оборудовании медицинском в нашей стране не идет речи. Ну и, конечно же, вопросы так называемого кварцевания или бактерицидного облучения, те, которые на сегодняшний день у нас бездумно используются, но мы эти вопросы с вами еще обсудим сегодня. Что же такое инфекционный контроль? Инфекционный контроль – это все-таки мероприятие, которое направлено на конкретно какую-либо процедуру и на конкретного пациента. Инфекционный контроль – это комплекс мероприятий, который направлен на предотвращение инфицирования на этапе диагностики, лечения и социального сопровождения до полного выздоровления пациентов. Давайте с вами вкратце повторим, что такое внутрибольничная инфекция, или как часто мы встречаем в международной литературе, это нозокомиальная инфекция, или последний термин, который можно использовать, это инфекции, которые передаются при оказании медицинской помощи. И вот это инфекционное заболевание, которое можно получить на этапе обследования, лечения, выписки, выделяет 3 часовых рамки. Это в течение 48 часов, в течение 30 дней и в течение 90 дней после выписки. Хочу обратить ваше внимание, что на сайте Всемирной организации здравоохранения who.int есть ежегодные отчеты Международного альянса по безопасности пациентов ВОЗ. Так вот, в развитых странах уровень внутрибольничного инфицирования официально доходит до 50% всех пациентов, а в отделениях интенсивной терапии 25% и больше. Страны, которые развиваются, 40% и больше. Обратите внимание также, что на уровень заболеваемости внутрибольничных инфекций в США 50 случаев на 1000 пациентов, уровень ВЛИ внутрибольничных инфекций, в Швеции 117 случаев на 1000 пациентов. В Российской Федерации 0,82 случая на 1000 пациентов. Почему мы взяли и сравниваем украинские данные с Российской Федерацией? Потому что у нас одинаковая система учета и сбора данных по внутрибольничным инфицированиям, как во всех постсоветских странах. Ну и такой самый главный вопрос, что Украина за свою независимость ни разу не отчитывалась на международный уровень по поводу уровня внутрибольничного инфицирования. Вот, например, как по итогам 2015 года в Украине официально зарегистрировано 4600 случаев внутрибольничного инфицирования. Мы начали разбираться, откуда мы взяли такие цифры. И выяснилось, что из этих 4600 случаев 3500 случаев зарегистрировано в Одесской области. Более того, потому что там есть просто специалист, который занимается этим направлением. Более того,
необходимо отметить, что 90 или даже более 90% из этого количества случаев это на самом деле не внутрибольничное инфицирование, а регистрация парентеральных гепатитов, когда пациенты идут на плановую госпитализацию, у них просто берут кровный анализ, выявляют у них парентеральный гепатит, да, и как вы знаете, передают извещение в лабораторный центр, и потом приходит в ответ проверка. Поэтому до тех пор, пока в нашей стране каждый случай выявления внутрибольничного инфицирования будет наказываться, а не поощряться, мы не изменим эту ситуацию. Хочу также добавить, что по оценочным данным в Украине примерно рассчитывает не 4600 случаев в год, а от 800 тысяч случаев до 1 200 000. Это картина, которая более-менее реальна и подтверждается международными экспертами. Хочу обратить ваше внимание на такой вопрос, как повреждение кожной поверхности острыми инструментами. Вы знаете, что у нас есть 120-й приказ. В этом приказе есть журнал учета аварийных регистраций. И такой вопрос зададите себе сами. Да? За последние 5 лет сколько вы там сделали записей? Ну, как практика показывает, да, в очень редком случае, когда говорят, что был 1 или 2 случая записи, но все прекрасно понимают, что работая с биологическими жидкостями, какой бы ты аккуратный не был, даже если у тебя есть все средства индивидуальной защиты, в любом случае ты будешь время от времени подвергаться небезопасным каким-то ситуациям. В Штатах ежедневно официально регистрируется более 1000 случаев повреждения кожных покровов каждый день. В Германии еще больше. В Украине этих данных нету, но на самом деле, если мы даже посмотрим на бюллетень ВИЧ-инфекции, который выдает ежегодно Центр общественного здоровья Министерства здравоохранения Украины, то эти данные примерно там рассматриваются ежегодно 3-4 случая, да, и как практика показывает, что этим в нашей стране чуть ли не начинает заниматься сразу прокуратура, и всегда за этим последствует наказание именно рядовых медицинских сотрудников, а не организаторов, кто должен за это в первую очередь отвечать. Социальные, экономические убытки от внутрибольничного инфицирования. Огромные цифры показывают западные страны, как вы видите на слайде, до 10 миллиардов ежегодно в Штатах тратится на эту проблематику. В Великобритании более 1 миллиарда фунтов. В Украине, к сожалению, такие расчеты никто не ведет. Но наши партнеры, наши коллеги с Киево-Могилянской академии, они взяли и рассчитали и предлагают для рассмотрения такие очень интересные данные. Они сравнили страны Европейского Союза, США и Украину. Так вот, самый интересный показатель – это экономические последствия от внутрибольничных инфекций ежегодно. Экономические утраты от внутрибольничного инфицирования ежегодно рассчитываются следующим образом. В странах Европейского Союза 0,06 от внутреннего валового продукта, США 0,04 от ВВП и Украина 0,1 от ВВП. Но надо задать самый главный вопрос. Кто платит за каждый случай внутрибольничного инфицирования? Если это брать страны Европейского Союза или США, да, там платят страховые компании, потому что не может. Если это по вине врача или медицинской сестры, то они тоже застрахованы от медицинской ошибки, там платит за это страховая компания. Если это по вине организации самого лечебного учреждения, то экономический урон несет за собой лечебное учреждение. В нашей же стране за это рассчитывается непосредственно пациент, и ответственность за это никто не несет. Поэтому, понимая всю проблематику этой вопроса о инфекционной безопасности при оказании медицинской помощи, мы понимаем, что полностью внутрибольничные инфекции победить невозможно, но наша цель их снизить уровень до минимума. Я хочу обратить ваше внимание, что для первичного звена нужно рассматривать 3 основных вопроса по поводу возникновения внутрибольничных инфекций. Это грязные руки. Все прекрасно понимают, что более 90% внутрибольничных инфекций возникает за счет плохо обработанных рук, и конкретно грязных рук. Это грязный воздух. В нашей стране мы сталкиваемся с таким
постоянным явлением во всех лечебных учреждениях. У нас попросту не работает механическая вентиляция, или по-другому ее называют приточно-вытяжная вентиляция. Да, в лучшем случае мы с вами открываем окна на проветривание, но, к сожалению, особенно в холодное время года, мы забываем это делать очень часто, и концентрация мелкодисперсного аэрозоля, который в себе содержит огромное количество патогенов, или те инфекции, которые передаются воздушным путем, они распространяются, и особенно в очередях, особенно в палатах, где находится у нас много пациентов. Если у нас появляется один пациент с воздушной инфекцией, то как практика сразу у нас появляется локальная вспышка, и заболевают как и другие пациенты, так и медицинский персонал. И медицинская одежда. Это третье звено в этом списке. Почему? Потому что мы привыкли к так называемым белым халатам, но нужно сказать, что в ряде стран европейских и Соединенных Штатах Америки отказываются уже от белых халатов, просто почему, или точнее правильно так сказать, отказывается от медицинской одежды с длинными рукавами, потому что длинные рукава невозможно при использовании медицинской одежды с длинными рукавами невозможно правильно и качественно обрабатывать руки. Давайте теперь более подробнее разберем каждый из этих материалов. Для того, чтобы правильно выработать стратегию по профилактике внутрибольничного инфицирования, нам сначала нужно четко ответить на один самый главный вопрос и понимать, какой же путь передачи той или иной инфекции. И если мы разделяем все инфекции, с которыми мы сталкиваемся, по трем основным путям передачи, это контактный, капельный и воздушный, то по большому счету вот этот вот слайд, он полностью отображает, при каких инфекционных заболеваниях мы должны использовать какие конкретные средства индивидуальной защиты. Я вам предлагаю этот слайд себе сохранить, выучить и все-таки четко разбираться и прописать себе буквально на бумаге, чтобы вы не забывали, какая инфекция, как передается, какой у нее инкубационный период и какие последствия после каждой инфекции вы можете получить. Обработка рук. Нужно обратить внимание, что именно максимальное загрязнение происходит в тех районах, когда мы больше соприкасаемся руками каких-то поверхностей, как это мы уже обговаривали. И при обработке рук не нужно акцентировать внимание, знаете, как мы привыкли. Возле каждого рукомойника у нас висит определенный листик, где мы начинаем, где есть алгоритм, как мы эти руки обрабатываем. Но при этом у нас лежит твердое мыло, у нас при этом лежит многоразовое полотенце. Это, конечно же, все неправильно. Нужно акцентировать внимание на том, что как и многоразовое полотенце, так и твердое мыло, это является одним из основных источников передачи внутрибольничного инфицирования. Поэтому только нужно использовать жидкое мыло и только нужно использовать одноразовые бумажные полотенца для того, чтобы внутрибольничная инфекция не передавалась через грязные руки. Акцентирую ваше внимание на следующем вопросе, который нужно постоянно перед собой ставить, это использование перчаток. И в нашем понимании использование перчаток еще ведется с постсоветского времени, да, когда мы забываем, что перчатки медицинские – это одноразовое средство защиты, которое нужно использовать только один раз и не только даже для одного пациента, а только для одной манипуляции. Обращаю ваше внимание, что перчатки не являются стопроцентной защитой. В зависимости от того, из какого материала оно сделано, оно имеет также свой процент проникновения, в том числе патогенов. Вот мы сделали такой провокационный слайд, и по большому счету мы всегда говорим, почему люди презерватив не используют многоразово, а перчатки используют многоразово. Поэтому я обращаю просто ваше внимание, что перчатки – это одноразовое средство индивидуальной защиты, и к этому вопросу нужно подходить очень внимательно и постоянно актуально. Конечно же, в каждом лечебном учреждении, в государственном особенно, да, мы видим такую картину, когда перчатки моют, стирают их, обрабатывают, сушат и потом повторно используют. Я вас призываю к тому, чтобы вы
прекращали это делать, потому что у нас уже есть вся разработанная законодательная и подзаконодательная база, которая запрещает, во-первых, это делать, и любой работодатель, неважно, это государственного лечебного учреждения или частного лечебного учреждения, они обязаны создать безопасные условия пребывания как для пациентов, так и для медицинского и обслуживающего персонала и обеспечить всем необходимым средствами индивидуальной защиты и предоставить это для использования. Обращаю ваше внимание, что перед тем же, как опять делать какие-либо закупки или разобраться, какие вам перчатки нужны, стерильные, которые более дорогие или просто смотровые, вы должны просто оценить каждую вашу манипуляцию на предмет, какое же количество вам перчаток нужно, какое у вас количество пациентов бывает с теми или иными нозологиями, для того, чтобы делать правильные просчеты. Ну и на этом слайде это все отображено. Также я вам предлагаю использовать следующую пирамиду. Это пирамида, которая разработана Всемирной организацией здравоохранения по использованию медицинских перчаток в своей деятельности. Обращаю ваше внимание, что обрабатывать руки необходимо до и после использования перчаток в обязательном порядке. Давайте перейдем с вами к следующему компоненту. Это индивидуальная защита органов дыхания. И рассмотрим такой обычный вопрос. Использование хирургических масок и использование респираторов в медицинской практике, в данном случае на первичном звене. Нас так учили, нас готовили, что при наступлении холодов почему-то во всех лечебных учреждениях внедряется так называемый масочный режим. Давайте с вами разберем, насколько это эффективно и зачем мы это делаем. Вот фотография, которую вы видите, да, это один из противотуберкулезных учреждений. По большому счету это учреждение, которое является зоной высокого риска передачи через воздух микобактерий туберкулеза. И такая она очень яркая, показательная фотография, где мы видим, что практически все сотрудники этого учреждения используют хирургические маски. Так верно ли это или неверно? Давайте с вами разберем. Что такое хирургическая маска? Хирургическая маска, по большому счету, она и названа хирургической только потому, что ее должны одевать медицинские сотрудники, которые в данный момент делают какую-либо манипуляцию при открытой раной, которая является условно стерильной, и ее одевают только для того, чтобы крупные капли, которые выделяет медицинский сотрудник при дыхании или при разговоре, не попадали в стерильную рану. То есть мы защищаемся хирургической маской не от пациента, а мы пациента защищаем от медицинских сотрудников, которые на этапе манипуляции могут разговаривать и заносить свои патогены в открытую стерильную рану. Поэтому обращаю ваше внимание, что хирургические маски нужно использовать медицинским сотрудникам только в тех случаях или при тех манипуляциях, которые требуют более высокого уровня асептики. Или с другой стороны, что медицинские маски или хирургические маски, их должны использовать пациенты, которые имеют какие-либо катаральные проявления. Поэтому, когда к вам приходит пациент на прием, или заходят в ваше лечебное учреждение или в центр первичной медико-санитарной помощи, если у него есть какие-либо катаральные проявления, он кашляет, чихает, он лихорадящий больной, да, и ему нужно сразу предложить одеть маску хирургическую, и таким образом он минимальное количество вокруг себя будет распространять уже вот этот вот опасный инфекционный аэрозоль, который мы с вами не видим. И давайте с вами разберем, что же такое респиратор и за счет чего респиратор удерживает, скажем так, патоген или мелкодисперсный аэрозоль. У респиратора сложная структура самой ткани, но самое главное, что каждое волокно имеет свой электростатический заряд. И когда любой патоген или инфекционный аэрозоль пролетает сквозь этого волокна, оно притягивается и получается вот такая вот картинка. Вы видите, как на каждом волокне прикрепилась
тысячи аэрозолинок, да, которые задерживаются волокнами и не проникают в ваши верхние дыхательные пути. Поэтому, если вы хотите защититься от воздушных инфекций при том, как вы оказываете какие-либо услуги, вам обязательно нужно иметь и одевать респиратор. По поводу использования респираторов, я хочу также обратить ваше внимание, что это отдельная тематика, которая требует долгого, скажем так, разбора, но респиратор нужно использовать только двух классов. Это FFP2 и FFP3. На каждом респираторе есть своя международная маркировка, которую вы должны обращать внимание. Ну и на данном слайде вы видите, как зачастую мы ведем прием, или медицинские сотрудники ведут прием, да, и вот такие вот как раз вот случаи нужно очень внимательно разбирать и спрашивать, так кто от кого защищается и зачем, да, если болеет врач, например, в данном случае, да, но он по большому счету не должен оказывать никакие медицинские услуги, потому что он подвергает опасности непосредственно пациентов. Если в данном случае болеет просто девочка, она имеет какое-то ОРЗ там, или грипп, или еще какие-то осложнения, да, тогда нужно подумать, что стоит ли на ребенка одевать в таком случае, потому что с детьми нужно отдельно обращаться, они более чувствительны ко всем этим вопросам, и может быть лучше подумать о том, что в данный момент, когда идет обследование ребенка, лучше открыть окна на проветривание для того, чтобы было замещение биологически чистого воздуха. Ну и вот фотография, когда при входе в лечебное учреждение сидит медицинский сотрудник, да, и у него написано, что фильтр для катаральных пациентов или пациентов с температурой, нужно обратить внимание, что когда она одела маску хирургическую, она не защищена, потому что нужно понимать, если в помещении достаточная концентрация инфекционного аэрозоля, то эта вся концентрация при вдыхании через маску, она точно в таком же количестве проникает в верхние дыхательные пути. Если бы она одела в таком случае респиратор, то респиратор бы ее защищал. Поэтому данный элемент, данное мероприятие, оно не совсем эффективно. Но это очень правильно, когда, если, например, это медицинский сотрудник находится при входе, и она раздает всем катаральным пациентам и предлагает одеть маску хирургическую, тогда это мероприятие, в принципе, можно сказать, что правильно. Давайте поговорим с вами немножко по поводу белых халатов, так называемых, да, и насколько мы должны использовать белые халаты в медицинской практике на первичке. Хочу сразу обратить ваше внимание, что когда мы смотрим фильмы, где задействован медицинский персонал, вот американский или европейский, и мы зачастую видим, что семейные врачи при приеме пациентов вообще не используют никакой медицинской одежды. Так вот, у нас уже есть опыт внедрения или отказ от белых халатов в ряде клиник государственных в Украине. И с чем же мы столкнулись? Вот за белые халаты, да, что белые халаты помогают издалека увидеть врача. Многие считают, что именно белый халат — это символ медицины, что белый халат вызывает уважение. И самое главное, что мы это зачастую слышим не от пациентов, а от самих медицинских сотрудников, которые постоянно на этом настаивают. И против — это то, что халат зачастую становится переносчиком инфекции, создает ложный эффект чистоты и вызывает особенно чувство беспокойства у детей, как, к примеру, на фотографии, которую мы с вами первую разбирали. Так вот, стереотип — это все-таки или способ защиты. Нужно все-таки сказать, что в нашей стране медицинская одежда используется, не то что неправильно, а неправильно вообще. И нас этому готовят со студенческой скамьи, когда буквально 1 сентября на первый курс всех студентов загоняют в какой-то актовый зал, заставляют их одевать шапочки, белые халаты, и мы все ходим даже на те кафедры, которые не связаны с медицинским профилем, там тоже заставляют одевать белые халаты. Тем самым у нас уже вырабатывают определенные устойчивые
устойчивое поведение для того, как неправильно использовать медицинскую одежду. Поэтому мы потом и видим, что наши студенты ходят по улицам в белых халатах, они и, соответственно, пренебрежительно используют их потом на клинических кафедрах. Медицинский халат является одним из путей передачи внутрибольничных инфекций. И на сегодняшний день уже множество произведено исследований, которые доказывают, что в процессе использования белого халата, особенно если там есть карманы, постоянное касание руками приводит к тому, что это все вырабатывает резистентность микроорганизмов. И даже те исследования, которые проведены в многопрофильных больницах города Киева, показало, что около 10% позитивных результатов о том, что на медицинской одежде, конкретно на белых халатах, есть большое количество патогенной флоры. Опыт других стран показывает, что уже на сегодняшний день, уже много лет отказываются от белых халатов. Таким образом, британские медики отказались от медицинских белых халатов в 2007 году, в Шотландии в 2008 году. В Соединенных Штатах ежегодно этот вопрос поднимается, но уже сегодня в некоторых штатах США также отказались от использования белых халатов. Что же нужно использовать, если не белые халаты? Да, мы призываем, особенно если это касается врачей семейной практики или медсестер семейной практики, если вам нужно сделать какую-либо манипуляцию, связанную с повышенной асептикой, перейдите, пожалуйста, в свой манипуляционный кабинет. Лучше всего одеть одноразовый халат на одну манипуляцию, использовать его, после использования его выбросить или отдать на утилизирование. А вести обычный прием с пациентами можно и вообще не одевая никакой медицинской одежды, тем более это больше располагает к себе всех пациентов. Давайте еще такой очень важный вопрос поднимем, это использование бахил на первичном звене. Да? Но для чего нам нужны бахилы? Как мы уже с вами разобрали, что с улицы занести внутрибольничные инфекции невозможно. Поэтому очень часто бахилы просят одеть на пациентов или те, которые на посетителей лечебных учреждений, для того, чтобы не разносить грязь. Но на сегодняшний день использование бахил практически во всех развитых странах уже не применяется. Для этого, если у нас например, слякоть или грязная погода, то больше я обращаю внимание администраторов клиник для того, чтобы они делали чистые подходы, которые не загрязнены, чтобы люди просто могли подойти нормально, уже имея достаточно чистую обувь. А если все-таки снег на улице или какой-то дождь, то можно постелить коврики, поставить какой-то диван или стулья для того, чтобы буквально 2-3 минутки человек, посидев в теплом помещении, и влага впиталась уже непосредственно в этот коврик, идти дальше. Ну и, соответственно, никто не запрещает проходиться и мыть дополнительно поверхность полов для того, чтобы не было видимой грязи. Все, поэтому использование на постоянной основе белых, точнее бахил, это нецелесообразно и по большому счету ненужное мероприятие с точки зрения инфекционного контроля. Я вас призываю к тому, чтобы мы начинали с себя всегда. Вот очередная фотография, которая показывает неэффективное использование здесь как и перчаток, так вы видите, что и маска хирургическая на одном из медицинском сотруднике одета неправильно. И мы видим не только длинные рукава на белом халате, но и также кофта. Я хочу также обратить внимание, что когда мы говорим о чистоте рук, то каждый медицинский сотрудник, особенно те медицинские сотрудники, которые делают непосредственно какие-либо манипуляции пациентам, приходя на работу, должны снимать все себя, всю бижутерию, снимать часы и следить за длиной и за чистотой своих ногтей. Потому что зачастую мы очень часто видим, когда приходим в лечебное учреждение, большое количество колец и часов, и шикарный маникюр, но, к сожалению, это все способствует передаче внутрибольничных инфекций. Поэтому медицинские сотрудники, коль уже выбрали себе такую профессию, тогда они должны соответствовать своей униформе и требованиям к чистоте, в том числе рук. Ну, на этом все. Я хочу обратить все-таки внимание, подытожить, да, и обратить внимание на критические моменты инфекционного контроля в лечебных учреждениях на сегодняшний день. Это внедрение практики гигиены рук,
Это чистота или дезинфекция или стерилизация медицинского инструментария. Это подходы к дезинфекции предметов, которые окружают пациента, или к влажным уборкам. Также это отдельная тема, которую мы сегодня не разбирали, но нужно обратить внимание на санпин по медицинским отходам и как же правильно утилизировать медицинские отходы в лечебных учреждениях. Ну и инженерные мероприятия, это вентиляционная система, это проветривание, это использование ламп ультрафиолетовых, это сложная тема, которую я вас призываю, чтобы вы дополнительно изучали, обращали внимание на эти вопросы. Но не нужно забывать все-таки о регистрации внутрибольничных инфекций, потому что до тех пор, пока мы не будем понимать или представлять четкую картину, с которой мы на сегодняшний день уже столкнулись, мы не сможем противодействовать той действительной эпидемии нозокомиальных инфекций, которую на сегодняшний день мы имеем в Украине. А есть также такое понятие, как бы бактериологический паспорт отделения, но он больше относится к стационарным отделениям, а не к первичному звену. Ну и также вопрос рационального использования антимикробных препаратов, да, которые на сегодняшний день есть огромный резонанс в нашей стране, для того, чтобы применять только в тех случаях, в редких случаях, когда это действительно необходимо пациенту. Я вас призываю обратить на следующее мероприятие на первичном звене, которое вы обязательно на сегодняшний день должны делать. Это создание стандартов операционных процедур. Создание стандартов операционных процедур — это должны быть четкие, простые алгоритмы действия, понятные, очень легко написанные и не больше, чем на одну страницу, и желательно, чтобы это было 5-7 строчек максимально и поэтапно алгоритмически представлены для быстрого и легкого запоминания. Если вы уже разработали стандарты операционных процедур, то побеспокойтесь о том, чтобы эти стандарты операционных процедур знали все сотрудники, весь персонал. Потому что если кто-то не будет знать и понимать, в чем смысл этого стандарта операционных процедур, тогда у вас не будет качественно внедрен те или иные мероприятия. Распределение потока больных. Нужно пытаться создать так прием больных, чтобы минимизировать наличие очередей в поликлиниках или перед вашими кабинетами. Пожалуйста, если вы назначаете на конкретное время пациенту, тогда уже придерживайтесь этого графика для того, чтобы не было толпостроения и пациенты тем самым в коридоре, в общем, в одном закрытом пространстве не обменивались своими патогенами. Природная вентиляция. Чем чаще мы будем проветривать наши помещения, открывать окна, тем в разы, в сотни, даже в 1000 раз мы будем снижать концентрацию инфекционного аэрозоля в наших закрытых помещениях. Не забывайте, что использовать хирургические маски нужно желательно в первую очередь для пациентов, которые являются катаральными, да, вот, которые выделяют из себя патогены, или если это уже использует медицинский сотрудник, только в тех случаях, когда вы делаете или перевязки, или делаете какие-то незначительные хирургические вмешательства, для того, чтобы вы не заразили условно стерильную открытую рану пациента своими патогенами. Ну, ультрафиолетовое облучение — это также отдельная тематика, которой нужно разбираться. Мы вам советуем обращать на эту тему, и нужно использовать все-таки экранированные лампы. И при этом я вас призываю к тому, чтобы вы не использовали так называемые рециркуляторы, потому что они неэффективны вообще и нецелесообразны в использовании. И подытожив нашу такую небольшую лекцию, хочу вам сказать, что путь под названием «Потом» ведет в страну под названием «Никогда». Если вы после того, как прослушали этот маленький ролик, нашу лекцию по инфекционной безопасности, в течение первых 2 суток ничего не внедрите, к сожалению, вы не улучшите свою работу, в том числе ни через неделю, ни через месяц. Поэтому все новые знания нужно сразу пытаться внедрить в свои постоянные практики, для того, чтобы это работала на постоянной основе и каждая медицинская манипуляция была безопасной как для пациента, так и для медицинского персонала. Каждую инфекцию можно победить, если ее выучить. Мы инфекции выучили, а вы?